Здравствуйте, друзья! Сегодня ранним утром мы отправляемся в интересное село Чихачево в Ивановской области. Это очень интересное религиозное место. Туда приезжают паломники из Москвы, но, что удивительно, мы об этом даже и не знали. Да, еще там есть удивительный батюшка, который говорят, что он провидец, он видит больше, чем мы с вами. Вот. И мы, конечно, хотим с ним сегодня встретиться, но не знаем, удастся нам это или нет. Но само село мы вам обязательно покажем. Так что поехали с нами в добрый путь. Ура! Да, в пути мы уже почти 2,5 часа. И, наконец, мы уже у цели. Встречаем село Чихачево. Хотим немножко рассказать вам об обители Чихачево. Правда, материала наснимали мы очень мало. Да и к тому же снимать и фотографировать на территории монастыря православной общины можно только с благословения настоятеля. Так, вот здесь такая парковочка. Мы слышим, уже идет служба. Ой, как красиво! Я хочу туда! Вот мы приехали на стоянку. Великий праздник, стоящий Иисус из вашей глаголя. Аще кто жаждет, да придет ко мне и пьет. Здесь есть святой источник. Сейчас пойдем дальше. Поделимся с вами впечатлениями. Подъезжаем. Достаточно большая парковка, рассчитанная на много машин. При нас еще подъехал автобус с паломниками. Видно, что людей приезжает сюда много. Через громкоговоритель транслировалось чтение священного писания, песнопение и молитвы. Причем трансляция шла в течение всего времени, что мы там были. Первое место, которое мы посетили, это была новая церковь Николая II. Храм был воздвигнут буквально совсем недавно. Заходим в храм. В этот момент там не было посетителей. Шли ремонтно-хозяйственные работы. 2 человек ремонтировали дверь, чуть поодаль ведра с тряпками, а посреди храма стоял строительный пылесос. И тут к нам направилась женщина, такая темненькая, уже не молодая дама, и по моим субъективным ощущениям она чем-то была похожа на цыганку. То ли она была из сестр, то ли из трудников, мы так и не поняли. Подходит к нам и говорит: «Собираем пожертвования на новый пылесос». Совершенно нормальная просьба, ничего такого в этом предосудительного я не увидел. Но вот то, что было потом, нас немножко удивило. В общем, слушайте. Говорю даме: подождите минуточку. Мне нужно было посмотреть, есть ли у меня наличка, потому что я обычно расплачиваюсь картой или переводом. Женщина идет дальше, я достаю из сумки денежку, кладу ее в ящик для пожертвований при храме, и дальше мы стали осматривать церковь, иконы, поставили свечки. Тут снова показалась эта дама, и я ей говорю, что положил денежку в ящик. И тут последовала такая ее реакция, которой мы, явно не ожидали. «Ай-яй-яй, что же вы наделали? Что же вы наделали?» Мы с женой прямо опешили. Что же мы сделали не так? Я интересуюсь, разве ящик для пожертвований – это не на нужды храма? «Нет», – говорит пожилая женщина, – «они нам не дают. Надо было дать мне в руки». У меня, если честно, даже такой, знаете, осадочек остался неприятный. Думаю, как же так? Пожилая дама, наверное, имела в виду, что руководство монастыря не хочет выделять им деньги на новый пылесос. Или у них там есть еще какие-то внутренние разногласия. Да мало ли, возможно, в стенах обители есть какая-то своя неведанная нам внутренняя жизнь, которая, собственно, нас и не должна касаться.
Конечно, мы с Леной еще предположили, что, возможно, эта женщина хотела положить тебе деньги в карман. Ее поведение нам показалось немного нескромным. Она же, в конце концов, посторонний для нас человек. Возможно, мы и ошиблись в ней, и хорошо, если ошиблись. Вот такие дела, как говорится. Все равно было ощущение, что положить пожертвование в ящик – это был все же правильный ход, и средства пойдут по назначению. Здесь, в Чихачево, ощущается свет и благодать, но место своеобразное. Своеобразный здесь быт и порядки. Как известно, в каждом монастыре свой устав. К сожалению, нам не довелось увидеть прозорливого батюшку отца Ионикия. Зато посидели на лавочке возле его дома и там познакомились с еще одним батюшкой. Он представился нам отец Викентий. Этот пожилой дедушка не здешний, приехал сюда, чтобы повидаться с отцом Ионикием, который его исцелил некоторое время назад. На территории обители есть старый храм, Никольская церковь. Вокруг него старое кладбище, неподалеку трапезная, а чуть поодаль новый храм, деревянный храм Николая II. Что нам показалось необычным? Сюда приезжают паломники. Кто-то остается здесь на некоторое время, а кто-то на длительный срок и становится трудником. Через трудничество происходит смирение и духовный рост человека. Паломники и трудники живут здесь в домике вроде барака, который называется здесь казарма. Что интересно, люди спят на полу, причем некоторые даже с детьми. В Чихачево мы были днем, ближе к обеденному времени, а в казарме многие спали в это время. Причина в том, что все насельники и паломники идут на ночную службу. На рассвете служба заканчивается, а после нее батюшка начинает принимать людей. К нему можно обратиться с личной проблемой или за советом, рассказать о своих болезнях и заботах. Как поведала нам одна из насельниц монастыря, отец Ионикий после службы иногда говорит: «Идите сначала потрудитесь во славу Божию, а затем приходите ко мне». После службы, утренних работ, бесед с батюшкой некоторые люди идут спать. Мы знаем, что многие святые старцы мало спали ночью и молились, как, например, Серафим Саровский. Но если обычный человек будет ночью не спать и молиться, а потом спать днем, достигнет ли он благости и просветления? Ведь обычно ночь дается для сна, а день для совершения благостных дел. Это в нашем понимании, в понимании обычного, среднестатистического человека. Также здесь есть и другие правила, о которых мы узнали уже после поездки в обитель. Но, как всем известно, в каждом монастыре есть свой устав, есть определенные правила, обычаи, традиции, которые не всегда могут быть понятны постороннему человеку и могут показаться странными на первый взгляд. Не можем ни подтвердить, ни опровергнуть, но слышал о том, что насельникам нельзя чистить зубы пастой, а, например, в трапезной первое, второе и компот кушают из одной посуды. Съел суп, и в эту же тарелку или миску тебе наливают чай. Так заведено. Также казарма на ночь закрывается, когда все идут на ночную службу, чтобы там никого не оставалось. Что точно могу сказать, так это то, что чем меньше физическое тело имеет комфорта, удобств, чем больше испытывает определенных лишений и подчинено особому распорядку дня, тем это лучше для души, тем чаще думаешь о Боге. Также в течение всего дня, что мы были, через громкоговорители транслировались молитвы и чтение Священного Писания. Слышал еще из рассказов других людей, что трансляция песнопений не прекращается и ночью. При этом некоторым людям сложно заснуть. Чихачевская обитель развивается. Сюда постоянно приезжают паломники, оставляют пожертвования. Также здесь на подворье производят собственную сельхозпродукцию. Что интересно, братья и сестры здесь разъезжают на электрокарах. Такого больше мы нигде не видели.
Повторюсь, что это достаточно своеобразная религиозная община со своим укладом жизни. Если хотите, приезжайте сюда, почувствуйте эту особенную атмосферу. А если вы здесь уже были, то, пожалуйста, поделитесь своими впечатлениями в комментариях. А у нас на сегодня все. Благодарим вас за внимание. Подписывайтесь на наш канал «Гуляем по России», путешествуйте вместе с нами. До скорых встреч!